Всех приветствую на канале инженерно-технического центра группы компании Varius. Меня зовут Павел Рубежный и я являюсь инженером-технологом компании Искар в Украине. Продолжаю знакомить вас с продуктами компании Искар. В прошлых видео, говоря об отрезном инструменте и линейке Тангриб, мы затронули тему СОЖ как способ улучшения результата данной операции. В этой презентации мы покажем, как инновации воплощаются в жизнь с помощью самых передовых производственных технологий аддитивного производства и вычислительной гидродинамики. На левом рисунке показаны стандартные каналы охлаждающей жидкости, которые ограничены стандартными просверленными отверстиями. При переходе к технологии аддитивного производства каналы охлаждающей жидкости могут быть изготовлены более плавно, что сводит к минимуму падения давления. Теперь с помощью конкурентной гидродинамики можно получить оптимизированные каналы охлаждающей жидкости, добиваясь минимального перепада давления и, следовательно, максимальной скорости потока. Существующую стандартную конструкцию можно улучшить оптимизировав каналы подачи сож создавая точечные струи на режущую кромку показаны траектории движения теплоносителя внутри их каналов расширенные по шкале давления преимущество технологии аддитивного производства используется для создания сглаженного потока внутри канала и достижения минимального перепада давления и следовательно максимальной скорости потока. Вторая часть оптимизации заключается в создании струи охлаждающей жидкости с высокими скоростями, направленной на режущую кромку. Две форсунки используются для равномерного охлаждения режущей кромки и максимизации скорости потока. Эффективное охлаждение помогает увеличить срок службы режущего инструмента и способствует эвакуации стружки. Эта симуляция демонстрирует соответствие реальности. Вы можете видеть точечное охлаждение, направленный поток сож прямо к режущей кромке. Пластина в стандартной державке достигает предела стойкости через 16,9 минут, как показано на левом рисунке. На данный момент практически не наблюдается износа пластины в новом инструменте, как показано на правом рисунке. Стойкость пластины с системой подачи сож больше, чем в два раза по сравнению со стандартной конструкцией. Это впечатляющее улучшение является результатом оптимизированной конструкции подачи охлаждающей жидкости жидкости. Можем ли мы сделать больше? Можем ли мы предложить охлаждение для всей пластины? Очередное усовершенствование от компании Jet Crown. Конструкция, подающая СОЖ с двух точек. Простая конструкция установки. Требуется установить пластину и прижать конструкцию к державке. Сила зажима должна быть контролируемой, чтобы избежать излишней пластичности, обеспечить большее количество пересмен инструмента. Контактные усилия контролируются для обеспечения надежного и жесткого зажима. Цветные траектории представляют оптимизированную скорость потока струи охлаждающей жидкости, направленную на режущую кромку и заднюю поверхность пластины. Видео, которое демонстрирует эту работу, на этом у меня все. В следующем видео мы поговорим об уникальных пластинах и инструменте канавочно-отрезного типа линейки Healy Grip. Спасибо за внимание. До новых встреч. Пока!